Да поможет нам Господь Слово Его изучать, да? Ну, как обычно, на последнем служении мы говорили о великом празднике Песах, потому что в этот день этот был праздник, да? Мы разбирали буквы, что это означает, и мы увидели, что Песах – это, одно из значений Песаха – это разговор Бога к нам. Разговор Бога к нам, потому что сама буква «П», она означает речь. То есть Бог говорит через Песах нам, и говорит серьезно. Когда мы смотрим на Песах, мы начинаем понимать, что наше спасение досталось очень серьезно. Бог послал своего Сына, Сын находился на общих основаниях. Если бы он бы где-то сделал бы, что сатана от него хотел, то он бы вместе с нами попал бы в серьезную ситуацию. Да? И поэтому надо понять, что именно Песах, именно Голгофа, она все решила. И именно через Песах Бог убрал проблему греха, Бог заключил договор со вторым Адамом, это Иешуа, и убрал проблему грехов, это Агнец Божий, пролил свою кровь за грехи. Надо понять, что когда человек согрешил, то появились две проблемы. Это грех, как его называют еще первородный грех, и грехи, производные от первородного греха. И эти две проблемы надо было решать. Если убрать только грехи, то первородный грех остался. Если первородный грех только убрать, то грехи остались. И Бог решил одним разом, послав своего Сына, как второго Адама, который пролил кровь. И поэтому все это было убрано. Я повторюсь, что Песах – это речь Бога к нам и к ангелам тоже. Когда мы говорили, зачем Бог создал человека и зачем Сын Божий пришел на землю, то мы читали, что там написано, Сын Божий показал себя и ангелам тоже. То есть проблема ангельского мира, Бог решил ее, именно послав Сына Своего. И нашу проблему, и ангельского мира. Но я хотел бы напомнить, что тема Песах, которую мы проходили на последнем служении, она была вставкой. То есть она была просто потому, что совпал этот день, и поэтому мы провели это служение. А на самом деле это была вставка, потому что мы идем по другой теме. Наша другая тема, и мы сегодня продолжим эту тему, это, где Иешуа сказал, Матфея 7:7, он сказал, ищите, стучите и просите. И вот это как раз мы разбирали, слово «ищите», да, вот, Дима высветил, смотрите, просите, дано будет вам, ищите, найдете, стучите, отворят. То есть дается обетование, что человек, который будет искать, стучать и просить, ему все будет открыто. И это очень важно, если мы еще вспомним, что вообще наша тема «Поиск Бога», она вышла из того, что мы сравнили церковь последнего периода и общину первого века, и мы увидели, что в первом веке была сила Божья, а в последнем только вид, а силы отреклись. И когда мы начали вот эту тему, надо было бы, мы сейчас еще продолжим ее, да, разобраться, где причины того, что в последней церкви только вид, и церковь занята видом, вид создать там, а силы нету. И вот это как раз наш поиск и есть, найти, где причина, что силы нету, что есть только вид. И мы уже прошли, поверхностно, мы прошли вот эту тему, ищите, да, и там мы, сделали самые основные выводы. Сама тема «ищите», мы ее не закончили, они все переплетаются. Ищите, стучите, просите, они все переплетаются друг с другом. Но то, что мы, уже проходили «ищите», мы там сделали такие, основные выводы. Я их повторю. Мы живем во время договора Бога со вторым Адамом. Это надо четко уловить, что мы живем во время договора Бога со вторым Адамом. И на сцену, на мировую сцену, вышел новый человек, не религиозный, а новый человек. Поэтому на рождении свыше и заостренно внимание Слова Божьего. Хоть бери Тору, хоть бери Танаху, хоть бери Новый Завет, везде, одна из целей, везде говорится о новом человеке, что новый человек придет, там у них было придет, а мы живем, что он уже пришел, и уже 2000 лет эта ситуация, поэтому нам надо хорошенько разобраться. Новый человек, кто он такой? И
что самое главное, надо понять, что вот именно новый человек, и все, что мешает на пути к новому человеку, должно быть устранено или аннулировано. Я повторюсь, все, что мешает на пути к новому человеку, должно быть убрано. Иначе, если мы на чем-то заостримся, что не является новым человеком, то мы в эту ловушку попадем и промажем. Поэтому самое главное – новый человек, и все, что мешает, надо убирать. Потому что сатана, он боится только нового человека. Он не боится даже религиозного человека. Значит, он его ненавидит, но он его не боится. И он делает все, чтобы отвлечь внимание народа Божьего от нового человека. И он использует все. Это может быть и чтение Слова Божьего, и молитвенные служения, и евангелизация. Все, что ты делаешь, но если это тобой как овладело, и ты не видишь нового человека, и к нему не идешь, даже изучение Слова Божьего, оно может стать ловушкой. Поэтому, когда мы изучаем Слово Божье, там молимся, там что-то делаем, надо видеть все время, что главное все-таки новый человек. А это все средства к нему. И Слово Божье, и молитва, и евангелизация – это все средства. А цель – это новый человек. И здесь, конечно, надо навести порядок, что приоритет над всем имеет новый человек, а остальное все только средства на пути к новому человеку. И вот тут мы на последнем служении, значит, в теме «Ищите», мы проходили самое такое мощное, оружие сатаны, самое мощное оружие, на котором поймалось очень много людей. И это самое мощное оружие – это человеческий дух, который почти не исследован. Потому что в основном, как христиане размышляют, вот Дух Божий, вот Дух сатанинский, а посередке ничего. А на самом деле посередке находится Дух человеческий. И мы размышляли о нем, об этой ловушке, и мы вспомнили, что Дух человеческий, он создан по образу и подобию. В нем много подобного Духу Божьему, и этим пользуется очень хорошо сатана. И после падения Адама, вот Бог сотворил Адама, это был огромный гигант, в нем было заложено много-много всего. И исцеление, и самоисцеление, и языки, там много чего было заложено, и Божья природа была заложена. После падения это все было заблокировано, как в основном. В основном мы пользуемся только несколькими процентами, а остальные проценты Бог не забрал, а оставил в человеке. Это называется, как его назвать, по-разному называют, но я своим словом, значит, запас. Вот этот запас заблокированный, он находится в человеке, и человек посредством мантры, медитации, наркотиков, еще каких-то вещей, он оттуда что-то может вытаскивать. Желание можно еще добавить, внушение можно добавить. Он оттуда вытаскивает, и так как это создано по образу и подобию Божьему, он думает, что это от Бога. То есть потому что оно ему непривычно, и он думает, что это сверхъестественно. На самом деле это все человеческий дух, и люди ловятся на этом подобии. И дальше мы увидели различие между новым человеком и религиозным человеком. Вот здесь вот очень хорошо надо понять, что вот когда человек идет к Богу, вот он подходит, например, к рождению свыше, сейчас он должен стать небесным человеком, да, здесь сатана ему вот эту ловушку, человеческий дух ему подсовывает. Если человек не разобрался, что-то, как имитирует, внушает, что-то там голоса хочет услышать, внутри себя, он в этом ловится и попался. И тогда очень тяжело ему оттуда выходить. Значит, поэтому надо четко видеть, где Дух Божий, где Дух человеческий, где Дух сатанинский, где рождение свыше, а где только религиозный человек. Хотя религиозный человек может быть очень богатым, потому что если он берет из этого запаса, и он думает, что это сверхъестественно, значит, он получает переживания, понимаете, то это, конечно, серьезная ловушка. Здесь надо еще понять, что когда Иешуа сказал: «Я есть путь, истина и жизнь», Иоанна 14 глава 7 стих, да, то этим он сказал, что есть только, смотрите, нет, Иоанна 14, 7, так, это не то, что-то не то, значит, неправильное место дал, сейчас я быстренько. Иоанна 14 глава, где он говорит: «Я есть путь, истина и жизнь». Сейчас, братья, сейчас быстренько.
6 стих. 6 стих. Иоанна 14 глава, 6 стих. Значит, Иешуа сказал ему: «Я есть путь, истина и жизнь. Никто не приходит к Отцу, как только через меня». Значит, когда он эти слова сказал, то надо понять, что есть только один путь. Не два, не три, только один путь. Значит, есть только одна истина, и есть только одна жизнь. И это второй Адам. Не первый Адам, ни подобие, ни что-то там, переживания какие-то подобные. А вот именно, значит, только второй Адам. И этот второй Адам, и все, которые в нем, это человек с неба. 1 Коринфянам, 15 глава, 47 стих. Это, значит, человек с неба. Значит, когда мы размышляли о том, что такое новый человек, мы увидели его статус минори. Он находится в небесном храме, в миноре, не в тенях, а в миноре. Вот написано, значит, первый человек из земли, перстный, второй человек, значит, Господь с неба. И те, которые во втором, значит, Адаме, значит, они тоже небесные жители. Значит, поэтому, что, знаете, значит, вот это вот новый человек, значит, он появился, и на нем все внимание. Все внимание. Если мы это увидели, то мы уже сделали направление своего поиска. Если мы это не увидели, то мы можем закопаться, там, голод внутри слушать, там, еще какие-то вещи, переживания, да. Если мы увидели, что новый человек – это совсем другой человек, это даже не Адам до падения, даже не Адам до падения. Хоть, может быть, у того больше потенциал во многих вещах, здесь он совсем маленький, да, но в него уже нету тени, в нем уже есть истинная природа Божья, потому что Бог в нем живет. Там было создано по образу и подобию, а здесь Бог в него вселяется. И хотя, может быть, он даже младенцем будет и намного уступает Адаму до падения, но он другой. В нем уже нету тени, в нем сам Бог живет. И поэтому, если мы это уловили, значит, мы уже, значит, в теме «Ищите» мы уже сделали первый шаг, как именно направление. Второе, что Иешуа говорит, это стучать. Сегодня мы будем говорить, значит, о стуке. Но я хотел бы, значит, повториться, что тема, значит, ищите, просите, стучите, они все время будут переплетаться. Так четко разделить, конечно, сложно. И вот теперь мы стоим перед этой, значит, темой. Значит, когда мы говорим «стучать», вот смотрите, значит, когда мы говорим «я начинаю стучать», это означает, что это, значит, я произвожу активное действие. Это не просто исследовать, там, понимаете, а именно я начинаю уже серьезно. Значит, я показываю серьезность намерения, и я начинаю уже серьезно двигаться. Я хотел бы, значит, повториться, что актуальность вот этой темы, значит, ищите, стучите, значит, просите, значит, она исходит из анализа. Значит, 2 Тимофея 3:5. Давайте вот это место мы еще раз прочитаем, чтобы нам понять, что это очень серьезно. Значит, в последнее время, значит, люди будут иметь вид благочестия, силы же его отрекшиеся, и таковых надо удаляться. Но это же я сам. Вот я часто говорю, значит, когда мы вот этих людей читаем и смотрим в себя, то мы же видим себя. А там написано, значит, таковых удаляться. Значит, мне надо удалиться от моего вот этого религиозного состояния, если она у меня есть. Если она у меня есть. Значит, если только я имею в виду вид, а силы во мне нету, то я должен разобраться, потому что Павел говорит, удаляйся таких. А если я это сам, значит, мне дается, давай, значит, на себя проверяй. И вот тут ясно, что главная причина, значит, отсутствия силы Божьей в народе Божьем – это отсутствие Сына Божьего в народе Божьем. Подхожу, может быть, многим не понравится, но так оно и есть. Главная причина отсутствия силы Божьей в народе Божьем – это отсутствие самого Сына Божьего в народе Божьем. Сейчас я буду доказывать свои слова, чтобы они не были голословны. Отсутствие Сына Божьего в народе Божьем. Берут как? 2-3 во имя Мое собраны, значит, я там посреди их. Да, это есть обетование. Но теперь возьмем другие же места. Мы же говорим о гармонии Писания. Одно место не исключает другого. Возьмем другое место. Значит, книга Откровения, 3 глава, 20 стих. Давайте, сегодня будет наша основная тема это.
«Се стою у двери и стучу. Если кто услышит голос мой и отворит дверь, войду к нему, буду вечерить с ним, и он со мною». Смотрите, здесь четко, ясно видно, значит, кроткий Сын Божий стоит возле двери и стучит. Он мог бы сказать бы: «Я господин, немедленно открой дверь». Он так не делает. Он стоит у двери и стучит, да? Разберемся с этим местом. Значит, время, когда вот это место актуально. Может быть, она не актуальна, для нас. Понимаете? Разберемся. Значит, смотрите, если мы смотрим на книгу Откровения, мы должны знать, что в 95 году, значит, апостол Иоанн был послан на остров Патмос. Запоминаем дату. 95 год, он был сослан на остров Патмос, да? И там он, значит, получил откровение от Сына Божьего. 95 год. Конец первого века. Если подходить, что именно там, именно в то время, вот этот стих актуальный, то надо вспомнить, что к концу первого века, да, основная масса христиан ушла от пути Господнего. Во главе с Римской церковью, Антиохийская церковь, Александрийская церковь, да, они уже ушли от истины Божьей, и когда мы читаем книгу Откровений, мы видим 7 маленьких церквей Малой Азии. Там нету ни Римской церкви, ни Антиохийской, хотя это были мощные церкви, но их там нету. Бог с ними не разговаривает. Это надо понять, что Бог с ними не разговаривает, но Он обращается к этим маленьким церквям. То есть к концу первого века, значит, уже появилось много антихристов. 1 Иоанна 2 глава, 18-19 стихи. Уже, значит, апостолы говорят, значит, последнее время. И это было ихнее время, еще Иоанн жил. Это был еще 1 век. Дети, последнее время. И как вы слышали, что придет антихрист, и теперь появилось много антихристов, то мы познаем из того, что последнее время. Они вышли от нас, то есть знают значит, Сына Божьего, да? Они вышли от нас, но не были наши. Ибо если бы они были наши, то остались бы с нами. Но они вышли, и через то открылось, что не все наши. Смотрим, здесь апостол Иоанн говорит, что ихнее время, то есть 1 век еще, а уже он называет это последним временем, потому что появился новый Христос. Греческий Христос, новый Христос, который отменил закон, который многие вещи делали, да? И появился другой Сын Божий, да? И вот вся проблема. Значит, появился Сын Божий, Он вытеснил истинного Сына Божьего, и люди стали поклоняться новому Христу. То есть, если взять, вот как написано, то что вот это вот, значит, Откровение 3 глава, 20 стих, он уже относится к 1 веку. Уже к 1 веку. Если же взять, что как история церкви, это 7 труб, значит, по разным временам, то все равно мы живем в последней трубе. То есть, как бы мы ни хотели, или как бы думали, или не думали, вот этот стих относится к нам напрямую. Или он в 1 веке возник, или, значит, последнее время, но все равно он относится к нам. Так как этот стих относится к нам, то давайте мы его рассмотрим более тщательно. Более тщательно. Смотрите, во-первых, значит, когда мы смотрим на этот стих, да, то мы видим, что он стучит смиренно, я уже говорил, да. Он мог бы сказать: «Я Творец, я Бог», значит, приказал бы открыть дверь, но он смиренно, благоговейно стучит к человеку. И еще есть такая картина, да, я не помню этого художника, там нету на двери ручки. Стоит, значит, Сын Божий, значит, возле двери, стучится, а ручки с улицы нету, есть только изнутри. Это, конечно, символично, да, что только человек может ему открыть. Сам он не вторгается. Вот когда мы говорим, что он нам показывает пример, вот он как стучится, да, смиренно стучится, чтобы его впустили. Это нам пример. Вот когда мы говорим: «Я стучусь к Богу», мы можем стучаться, нахально, нагло, еще как-то дерзко, да. Вот он нам, значит, показывает пример, как он стучится к нам, так мы должны и к нему стучаться, да. Давайте мы еще посмотрим, как он стучался к своему Отцу, то есть Сын Божий. Значит, Евреям 5 глава, 7 стих, возьмем себе на вооружение, потому что мы подходим же к месту, что мы должны стучать начать. Вот и смотрим. Он там стучится смиренно, будем учиться.
Вот его молитва к Отцу, да? Он в одни плоти своей сильным воплем, со слезами принес молитвы и моления, могущему спасти его от смерти, и услышан был за свое благоговение. Вот когда мы на это место смотрим, надо понять, что здесь показана не гордость Отца, у него нет гордости, он смиренный, а вот именно, значит, выделено смирение Сына Божьего и его настойчивость, я хотел бы обратить внимание. Смирение и настойчивость. Здесь, конечно, понятно, что стучать надо настойчиво. Значит, первый фактор смиренно, второй фактор настойчиво. Здесь тоже показана, значит, настойчивость. Ну, еще одно место можно взять, Лука 11:13. Давайте посмотрим, где сам Иешуа говорит: «Итак, если вы, будучи злы, умеете даяния благие давать детям вашим, тем более Отец Небесный даст Духа Святого, прощающему Него». Выше он приводит притчу, что стучаться, ну, настойчиво, да? Значит, пока не получим. Значит, опять подходим к стуку Сына Божьего. Значит, Господь стучит, но ему не открывает. Откровение 3 глава 20 стих, да? Он стучит, ему не открывает. Стоит вопрос, почему не открывает? Ведь в любом, деноминации, в любой деноминации, в любой церкви, я думаю, все христиане скажут: «Господи, заходи!» А он показывает, что ему не открывает. Почему? Давайте рассмотрим главные причины, почему и как человек может дверь не открыть. Значит, две главных причины. Значит, первая причина – не слышат. Он стучит, его не слышит. У меня есть такой будильник. Вроде жена слышит, я его не слышу. Утром включаю, думаю: да что ты, извинял, не извинял. И вот, значит, первая причина – не слышат. Он стучит, люди не слышат. Вторая причина, я с ней тоже столкнулся недавно, это люди слышат, но сознательно ему не открывают. Почему? Да потому что они знают, если он придет, то надо что-то менять. А человек менять ничего не хочет. Понимаете? Значит, первое, люди не слышат, а вторая, значит, причина, люди не хотят ничего менять, и поэтому они его не впускают. Они даже не анализируют. Им не надо. Вот как оно есть, вот так оно и пойдет. То есть мы видим, что есть две причины. Вторую причину я рассматривать не буду, значит, потому что если человек сознательно не хочет его впускать, то что его рассматривать? Это его проблемы. Значит, мы вторую причину мы отбросим, но разберем, значит, первый вариант. Люди не слышат Бога. Люди не слышат Его стука. Рассмотрим, с чего же они стали такими глухими? Почему человек не слышит? Вот это вот место, где двое-трое, все берут так охотно, я сам брал, все так охотно берут, двое-трое, он здесь, как верьте в это и все. А вот это место не очень как-то, знаете. И вот тут стоит вопрос, значит, почему же его не слышат? Ну, во-первых, я уже сказал, что новый Христос, который появился, значит, к концу первого века, его все любят, надо обратить внимание, его все любят. Вот этот новый Христос, он заменил Иешуа и вытеснил Иешуа из народа Божьего. И человек, он занят этими подделками, то, что ему дает новый Иешуа, и он не вникает. Ему нравится это. Ему нравится эта иллюзия, ему нравится это, все ему нравится новый Иешуа, и он другого не хочет, и он доволен. Значит, первое, закрыты уши, потому что ему нравится другой Иисус. Или Иешуа, значит, другой Сын Божий. Второе, значит, вторая причина – это самодовольство. Сколько таких самодовольных мы уже встречали. Все довольны, я ничего не хочу менять, я доволен своей, значит, общиной, я доволен служением, я доволен работой в церкви. Самодовольство. Значит, откроем Откровение 3 глава, 17 стих, давайте посмотрим, да? Это тоже закрывает уши. «Ибо ты говоришь: я богат, разбогател и ни в чем не имею нужды». Видите, доволен всем, абсолютное самодовольствие. И он, значит, Бог ему говорит: «А не знаешь, что ты несчастен, жалок, нищ, слеп и наг». Значит, вторая причина – это самодовольство. И причина этого самодовольства – неправильный эталон. Неправильное сравнение с другими общинами. Например, в моей общине хороший разбор слова, там хорошее молитвенное служение, там евангелизация, благотворительность хорошая, все хорошо поставлено, все хорошо поет, все хорошо функционирует. Человек сравнивает свою общину с другой общиной и говорит: у меня все хорошо, и я этим всем доволен. То есть он построил строение, видите, значит, когда все хорошо, то появляется теплая температура в общине. Все хорошо.
Мы же не любим ни холод, ни жару. Мы так устроены, да? И здесь как раз вот такое общение, вот сделана вот такая теплая температура. Все хорошо, все чувствуют себя, довольными. Откровение 3 глава, 16 стих. Давайте увидим опасность теплой температуры. Видите? Но как ты тепл, а не горяч и не холоден, то извергну тебя из уст моих. Тут уже серьезное предупреждение. Хотя всем хорошо, температура очень хорошая, все тепло, и не холодно, и не горячо. Для человека, но не для Бога. Богу эта температура не подходит. Она его раздражает, и он говорит, его тошнит от нее. Вот по этому стиху видно, что его тошнит. То есть надо понять, что это очень опасное состояние. Но это состояние очень выгодно сатане. И если такой церкви говорят о том, что это опасное состояние, и дают совет, как выйти из этого состояния. Откроем Откровение 3 глава, 18 стих. Вот, например, мы видим такую церковь. Значит, Господь говорит ей, что я советую тебе, смотрите, советую тебе купить у меня золото огнем очищенное, чтобы тебе обогатиться, и белую одежду, чтобы одеться, и чтобы не видна была срамота наготы твоей, и глазной мазью помажь глаза твои, чтобы видеть. Если человек дает этот совет вот этой, такой общинке, да, то сатана сразу же говорит, что у тебя все хорошо, ты же видишь, как Бог тебя благословляет. Если тебе говорят, что ешь за дверью, то ты этому не верь. Неужели ты забыл все благословения, которые ты имел и получаешь? Понимаете? Верь его словам, где двое-трое собраны, там я посреди них. То есть он тут же находит местописания, чтобы человека вывести с этого анализа. И человек это не анализирует. И таким образом у него закрываются уши. Понимаете? Он думает, у него все хорошо, он богат, температура теплая, Бог благословляет, есть там присутствие, есть наполнение, еще подобные вещи. Все. Нового человека нету. Есть только теплая температура. Сам Иешуа стоит за дверью и стучится. Вы меня услышьте. Там хоры ему поют, но не ему поют. Они же его не любят, они любят другого. Понимаете? Вот это, конечно, проблема. Закрываются уши по многим причинам. Сегодня я хотел бы еще выделить еще одну причину. Тоже недавно обратил внимание на вот эту причину, и я ее посмотрел. Вот эта причина – это вино Вавилона. Вино Вавилонской церкви. Давайте мы немного вникнем, хотя бы поверхностно, и проверим себя тоже. Потому что когда мы говорим, что другие, это не означает, что мы разобрались с самим собой. Себя надо тоже проанализировать. Смотрите, вино Вавилона, оно. Откровение 18 глава, 2 стих. Давайте посмотрим на это вино и посмотрим, как оно работает. Но оно работает очень эффективно. «И воскликнул он сильным громким голосом, говоря, пал Вавилон, великая блудница, сделалась жилищем бесов и пристанищем всякому нечистому духу, пристанищем всякой нечистой отвратительной птицы, ибо яростным вином блудодеяния своего она напоила все народы». Стоит вопрос, вот это вино называется вином блудодеяния. И что это, с кем блудодеяние? Как мы уже говорили, новый Сын Божий. Давайте мы его, тоже увидим. Даниила 7:25. И обратим внимание на этого нового, с кем она блудит, и она этим вином поет всех своих членов. Знаете, Даниила. Пророк Даниила, 7 глава, 25 стих, где написано про Антихриста, что он захочет отменить в праздничные времена и закон. И как раз вот такого все и любят. Знаете, и против Всевышнего будет произносить слова и угнетать святых Всевышнего, даже возмечтает отменить у них праздничные времена и закон. То есть мы видим, что это совсем другой Иешуа, это есть Антихрист, да? И она с ним блудодействует. И она создала свою, церковь вместе с ним. И этим вином она напоила все народы. Обратим внимание еще, как Библия описывает это вино. Исайя 29 глава, 9 стих и 10 стихи. 2 стиха возьмем у пророка Исаия. «Изумляйтесь и дивитесь, они ослепили других и сами ослепли. Они пьяны, но не от вина, шатаются, но не от секиры». Секира – это, водкой. Или самогон по-нашему, да? «Ибо навел на вас Господь дух усыпления и сомкнул глаза ваши».
И дальше, дальше, дальше. То есть мы видим, что значит, это вино, но они пьяны не от вина, а от духа. От духа. Значит, они опьянели, духовная пьянка, да? Что это за дух? И в чем причина этого духовного опьянения? Значит, Исайя 29 глава, 13-14 стихи. Вот он корень, значит, почему они пьют это вино. И почему Бог допустил, значит, пить это вино. И сказал Господь, так как этот народ приближается ко мне устами своими, давайте себя тоже проверим. Устами своими, языком своим чтит меня, сердце же их далеко отстоит от меня, и благоговение их предо мною есть изучение заповедей человеческих, которые он ненавидит. То вот я еще необычайно поступлю с этим народом чудно и дивно, так что мудрость мудрецов его погибнет, и разума у разумных его не станет. Вроде бы разумный, вроде бы и мудрец, а разум уже все, поврежден. Чем поврежден? Вином. И корень этого всего, что начали изучать заповеди человеческие. Вот здесь, конечно, я хотел бы напомнить, как легко сатана обманул народ Божий. Очень, элементарно, и думаешь, как так ему удалось, но оно ему удалось. Смотрите, как он это сделал? Он очень легко сделал. И, значит, вел церковь к человеческим учениям. Значит, как? Элементарно. Он сказал, что Новый Завет, то есть Евангелие есть Новый Завет, он оторвал его от корней Нового Завета, это есть Танаха, еврейские писания, и люди стали фантазировать. То есть, значит, когда он оторвал Новый Завет от еврейских писаний, то корень ушел, фильтр ушел, значит, образец ушел, люди начали фантазировать, выдумывать всякие учения, и он им, конечно, помогал, и попали во тьму. 2 Петра 3,16, давайте откроем, где, значит, апостол Петр предупреждает нас, что Павел говорит, как он говорит, значит, об этом и во всех посланиях, в которых есть нечто неудобовразумительное, что невежды и неутвержденные к собственной своей погибели превращают, как и прочие писания. Здесь имеется в виду, что Павел был использован сатаной, чтобы невежд и неутвержденных увести от Писания. И это у него четко получилось. Очень легко. Он взял Новый Завет, оторвал, сделал его новым, независимым, значит, от еврейских, значит, писаний, и там, конечно, уже пошли фантазии. Здесь я хотел бы обратить внимание на признаки, значит, опьяненного разума. Вот когда человек пьет, я пил, я знаю, что это такое, кто не пил, пусть поверит мне, а кто пил, знает. Значит, признаки, значит, опьяненного разума. Это неспособность концентрироваться на чем-то определенном, неспособность, состояние блуждающего разума. Конечно, зависит от дозы выпившего, да? Но дело в том, что так оно и есть, что если человек пьяный, ему очень тяжело, он не способен концентрироваться на чем-то определенном, и разум у него все время где-то блуждает. Он не способен дать четкий ответ на какую-то тему, или хотя бы сказать, я не знаю, буду исследовать. Редко, когда человек так говорит. Понимаете? В основном, когда задаешь четкий вопрос, начинается какая-то другая тема. Тут же он куда-то поехал. И ты это замечаешь? Хорошо, я заметил. Он когда уезжает, что-то там сочиняет, какую-то другую тему берет, делает какие-то выводы, но ты понимаешь, что он ушел. Он просто ушел. Его эта тема, то есть его разум, он раз и куда-то ушел. И поэтому тут очень важно понять, что если человек даже тебя не понимает, вот ты ему говоришь, вроде ясно, а он не понимает, он куда-то уходит, то вполне вероятно, что это действует, это духовное опьянение, что дух его как разум уводит. Здесь я хотел бы совет, значит, повторить совет нашего Господа, что Он дал этой церкви. Значит, Он говорит, в Откровении 3 глава, 18 стих, Он говорит, чтобы вышли из иллюзий. Смотрите, советую тебе купить у меня золото огнем очищенное, чтобы тебе обогатиться, белую одежду, чтобы одеться, и чтобы не видна была срамота наготы твоей, и глазной мазью помажь глаза твои. Я хотел бы еще добавить, молить Господа, чтобы Он открыл разум к разумению Писания. То есть мы видим, что вот это вино Вавилона, она делает из людей все, что она хочет. Люди не способны концентрироваться, люди находятся в теплой атмосфере и довольны этим всем. И все это вино. Здесь, смотрите,
Здесь я хотел бы взять этот совет нам самим. Вот он говорит, значит помажьте глаза, да, значит, помажем наши глаза. Помажем наши глаза. И ответим сами себе, живет ли во мне Сын Божий. Чтобы дать четкий такой ответ, живет ли он во мне, надо четко знать его признаки. Вот, например, я говорю, он во мне живет. На основании чего ты, значит, так говоришь? Есть ли у тебя, точное соответствие, с его, признаками, значит, его присутствия? Я взял несколько признаков. Значит, первый признак, значит, Иоанна 14 глава, 23 стих. Сами себя проверяем. Сами себя проверим, просто проверим себя. Значит, Иоанна 14 глава, 23 стих, где Иешуа говорит такие слова. Смотрите, значит, Иешуа сказал ему в ответ: «Кто любит меня, тот соблюдет слово мое, и Отец мой возлюбит его, и мы, то есть он и Отец, придем к нему, и обитель у него сотворим». Да? То есть, значит, когда мы читали Иоанна 3,20, там стоит Иешуа возле двери вместе с Отцом. Это надо запомнить, да? То есть здесь говорится о том, что мы придем и обитель у него сотворим. Когда мы говорим о жилище Бога внутри нас, значит, или обитель, то мы сразу же понимаем, что это и есть скиния. Скиния четко показывает, что ему надо построить, чтобы он пришел и жил. Это есть его проект. Значит, Бог говорит, вот так приготовьте, вот так сделайте и тому подобное, подобное. Да? Но когда мы смотрим на скинию, надо понять, что Сын Божий – это есть святой Бог. И у Него все чисто. И когда мы смотрим на скинию, да, то мы видим, что здесь все чисто, белая завеса, да, 4 столба, Йод-Ха-Ве-Га. И мы видим, что все на порядке. Все правильно, все разложено, все правильно, все расставлено. И вот тут от нас требуется, чтобы мы соответствовали. Вот когда, например, человек понимает, да, что Иешуа стучится в его сердце, он говорит: «Господи, я открываю тебе сердце», а он не заходит. Почему? Вот тут мы уже подходим к тем, которые видят и слышат, да, а он не заходит. Значит, идет несоответствие. Он же не придет в то жилище, где не по этому все построено. Значит, первое от нас требуется убрать нечистое. Пища, праздники, закон Божий, нравственные качества, да, вот это все можно навести. Где можно навести? И что мы в состоянии навести? Надо навести порядок, да? Значит, потому что когда он заходит, а когда Иешуа зайдет, то в человеке появляется сила новой жизни. Знаете, тут надо понять. Значит, когда я говорю: Иешуа, заходи ко мне, я вижу твой стук, то есть я слышу твой стук, значит, первое, наведи порядок. Он-то придет вот в это жилище, да? Значит, наведи порядок. Второе, когда он уже зашел, то в человеке появляется сила новой жизни. Он сразу чувствует, в нем появилось новое, то, чего не было, может быть, секунду назад. Это сила новой жизни. Евреям 7 глава, 16 стих, где написано, что Иешуа есть священник не по закону заповеди плотской, но по силе жизни не перестающий. Но он сам сказал, что примите силу, да? То есть чувствуешь силу новой жизни. Дальше вот эта сила, значит, когда Иешуа в тебе, значит, у тебя появляется любовь к закону Божьему. Ты не противишь, что закон это иго, что я вот это, а наоборот, ты любишь закон Божий. Римлянам 8 глава, 7 стих, я взял несколько мест, да? Значит, второе, у тебя появляется, любовь к закону Божьему. Смотрите. Потому что плотские помышления – это суть вражда против Бога. Ибо закону Божьему не покоряются, если ты закону Божьему не покоряешься. Если у тебя противление закону Божьему, то это не Иешуа. Потому что написано, что Иешуа любит закон. А здесь написано: ибо закону Божьему не покоряется, то есть плотские помышления, закон греха, он не покоряется закону Божьему и не может покориться. И если ты чувствуешь, что вот эта сила в тебя пришла, и она любит закон Божий, значит, это уже второй признак, да? Дальше я хотел бы еще обратить внимание, что когда Иешуа входит в человека, в нем появляются признаки нового человека. Римлянам 14 глава, 17-18 стих. Давайте посмотрим, да? «Ибо Царствие Божие не пища и питье, но праведность, мир и радость во Святом Духе». Совсем другие вещи, и это все от Божьей природы. Кто этим служит Христу, тот угоден Богу и достоин одобрения от людей. Можно сказать так.
Значит, когда человек принимает Иешуа, то в нем появляется природа Сына Божьего, появляется природа Сына Божьего, потому что, значит, когда мы говорим о новом человеке, то в новом человеке живет два закона. Если, например, человек, религиозный человек, да, в нем только один закон, хотя он любит закон Божий, там удовольствие находит в законе Божьем, но в нем нету нового человека, в нем только есть религиозный человек. Значит, когда мы говорим о новом человеке, то появляется два человека. И религиозный, значит, является промежуточным. И вот этот вот религиозный человек, он очень опасен. Значит, почему? Да потому что если ты его не рассмотрел, то ты будешь в нем и всю жизнь вариться, и довольство. Смотрите, это Римлянам 7 глава, 22 стих. Давайте откроем его. Видите, написано: «Ибо по внутреннему человеку нахожу удовольствие в законе Божьем». Это Римлянам 7 глава, это еще не новый человек, религиозный. То есть, значит, человек видит удовольствие в законе Божьем, но это может быть, значит, ловушкой, потому что он видит удовольствие и не идет дальше. Дальше не идет, потому что считает, что все правильно у него. У него два закона борются, но там вот это вот, значит, удовольствие находит в законе Божьем, и в то же время в его членах, значит, господствует закон греха. Выхода он не видит. Вот когда читаешь Римлянам 7 главу, там Павел восклицает: «Бедный я человек, как же мне выпутаться с этой, двойной такой силы?» И появляется уже Римлянам 8 глава, где он говорит, что закон Духа жизни во Христе Иисусе освободил меня от закона греха и смерти. У религиозного этой победы нету. Если мы в этой победе не находимся, значит, у нас нету Иешуа. Или очень низкий духовный уровень нового человека. Да? Значит, первый признак – это появляется природа Божья. Второй признак – это появляется, значит, помазание, которое тебя учит. Давайте мы его рассмотрим. Значит, 1 Иоанна, 2 глава, 27 стих. Видите, впрочем, помазание, которое вы получили от Него, в вас пребывает, и вы не имеете нужды, чтобы кто учил вас. Но как самое сие помазание учит вас всему, оно истинно и не ложно, то, чему оно научило вас, в том пребывайте. Когда мы говорим об этом помазании, надо четко понять, что, чтобы его как-то лучше, значит, увидеть, надо взять еще одно место. Иоанна 14 глава, 26 стих. Значит, почему? Да потому что сатана пользуется этим. Смотрите, «Утешитель же, Дух Святой, которого, значит, пошлет Отец во имя, значит, Мое, научит вас всему и напомнит вам все, что я говорил вам». Вот это место, обратите внимание, напомнит и научит. То есть, как мы уже говорили, что в последнее время характерно, это было и раньше, что сатана, он использовал такой метод и использует сейчас. Он говорит человеку: значит, имей общение напрямую со Христом. Отметай все, что там тебе мешает. Вот ты, например, устал вопрос, ты обращаешься к Господу, и Он тебе даст ответ. То есть слово в сторону, это не надо. Понимаете, вот задавай напрямую, значит, вопрос Богу, слово можешь не исследовать. Здесь же он говорит, что Дух Святой придет и напомнит, и научит, и напомнит. Или, как это приводит к тому, что даже апостолов, значит, не почитают, и подобное. Почему? Да потому что здесь ловушка, потому что человек открыт для духа нечистого. Смотрите, значит, как? Он говорит так: я задаю просто вопрос и получаю, значит, ответ. И ждет ответ внутри себя. Это как раз запас человеческого духа. Второе, он же не проверяет духов. Он же не проверяет. Это 1 Иоанна, 4 глава, 1 стих. Он считает, что у него прямой контакт, и проверять ничего не надо, помазание его само научит. А вот этот стих для кого написан? Но не для него. Для всех, но не для него. «Возлюбленные, не всякому духу верьте, но испытывайте духов, от Бога ли они». То есть Бог никогда не обидится, если мы будем проверять, потому что много лжепророков появилось в мире. То есть имеется в виду, вот это место не для него, потому что у него, значит, прямой контакт. И вот это место, значит, помазание, сатана, пользуется им. И теперь стоит еще, значит, последний вопрос сегодня, да? Как же учит помазание? Как же учит, значит, помазание Божье? Ну, во-первых, оно не аннулирует слово. Как мы читали, Дух Святой напомнится, да? Оно не аннулирует слово, так как сами апостолы, выше их я не знаю, кто еще может быть, так как сами апостолы исследовали слово.
Они Слово не убрали, хотя имели прямой контакт с Сыном Божьим, да? Но Слово они не убрали. Деяния 6 глава, 4 стих. Смотрите, мы постоянно пребудем в молитве и служении Слова. Ну, в других местах они дают советы, исследуйте Писания. То есть мы видим, что сами апостолы, будучи наполнены Духом Святым, имея прямой контакт с Богом, в то же время они исследуют и Писание. Дальше. Значит, помазание, оно работает по потенциалу Духа Святого. Как мы уже говорили, Иешуа скромный, значит, кроткий Сын Божий, стоит у двери, и когда Он заходит вовнутрь, Он не меняется. Он как был скромный возле двери, так скромный и внутри. Вы понимаете? Он не стал там, ну, как говорится, на основании своей силы, там, на основании своего статуса. Он как был скромный возле двери, он такой же скромный и внутри дома. Если ты делаешь не в соответствии с его волей, он угошается и даже можете покинуть, да? Если же ты делаешь по воле его, он доволен и растет в тебе. Это и есть помазание Господне. То есть, если ты делаешь, и значит, потенциал Духа Святого в тебе растет, это говорит о том, что ты правильно делаешь. Если же потенциал у тебя падает, значит, тебе надо разбираться. И последнее, что я хотел сегодня сказать, это голос Духа Святого. Давайте мы тоже разберем. Иоанна 10 глава, 4 стих, где написано: «Овцы мои знают голос мой и слышат голос мой». Тут надо сразу сказать, что, значит, когда мы говорим о голосе Духа Святого, это не голос внутри человека. Не голос внутри человека. Значит, Иоанна 3 глава, 8 стих, давайте посмотрим, где Иешуа сам говорит, как этот голос функционирует. Смотрите, это 3 глава, 8 стих, где написано: «Дух дышит, где хочет, и голос его слышишь, а не знаешь, откуда приходит, куда уходит. И так бывает со всяким рожденным от Духа». Здесь видно, что местоположение голоса Духа Святого не определено. Она как ветер. То есть вот как мы разговариваем. Сейчас я говорю, но у меня же нету голоса внутри. Вот этот мой голос, он у меня на устах. Я это говорю, я это слышу, но голоса внутри у меня нету. Значит, подобно также и Дух Святой. То есть Дух Святой, Он подобно нашему Духу также говорит, и голос Его также слышно. И работает Он с нами, значит, посредством, значит, помазания по Его потенциалу. Ну, обобщим. Тут я еще много мест взял, но мы их обобщим. Значит, ну, еще есть, значит, такие критерии, когда мы говорим о новом человеке, то он имеет способность молиться Духом Святым. Это Иуда 20, да? «А вы, возлюбленные, назидая себя на святейшей вере вашей, молясь Духом Святым». Человек религиозный этого не имеет. А человек новый, он может молиться Духом Святым. И он не понимает, что Дух через него говорит, да? Ну, значит, обобщим. Значит, когда мы говорим, что Он во мне живет, надо понять, что во мне находится сила новой жизни, во мне находится любовь к закону Божьему, во мне находится природа Божья, во мне находится любовь к смирению, кротости, и потому что Он смиренный и кроткий. И подобные вещи. И, то есть это все не от меня, это все мне даровано. И это надо понять, что новый человек – это совсем другой человек. Аминь. Аминь.